Всем привет! Мы с женой любим путешествовать. И, конечно, в каждой новой стране появляются, ощущаются и впитываются новые впечатления, а в блокноте остается несколько строчек. Потом эти строчки дома за рабочим столом как-то переплавляются в стихи. И набрался уже довольно большой цикл, который, наверное, войдет в будущую книжку, которая называется «Планета Любовь». Начнем с Германии. Стихотворение называется «Встреча в Баден-Бадене». Что нужно после баденских купаний, что было абсолютно справедливо? Простите, если буду я банален. Конечно, кружку пенистого пива. Я придавил баварское губою. Ну, красота ж, теперь живи и властвуй. Тем более, что у меня с собою имелся туб с анчоусной пастой. За столиком, скорее всего, из местных, и явно ниоткуда не приехал, сидел мужик, по виду мой ровесник. И по-английски очень сносно шпрехал. Я Дитрих, так, пенсионер-ленивец. Тут что-то щелкнуло внезапно между нами. Я Леонид, турист, калифорниец, американец с русскими корнями. О, русский, уважаю русских, честь им. И после ахов, бурных жестов, охов. Мой папа был в России в 43-м. Восточный фронт, река с названием Фолхов. Моя настала очередь поахать. Не горечь сердце сжало и не фронда, ведь мой отец в те времена без страха сидел в окопах Волховского фронта. И мы еще по кружке заказали и скрасили беседу рюмкой виски. Казалось, все и обо всем сказали, тут кончились у Дитриха сосиски. Мы оба, друг мой, памятью обвиты, сосиски, рульки, как бы все красиво. Ну вот что я скажу, но без обиды. Вы, немцы, не умеете пить пиво. Тут столик ожидаемо качнулся, и на мгновение в горле пересохло. Мне показалось, Дитрих задохнулся. Мы, немцы, пиво, это вердом нохмай. Я знал, от лишней кружки я не лопну. И объявив все шуткой и игрою, я срочно рассказал ему про воблу и про тараньку, слопнувшей икрою. Я, право, думал, он меня ударит. Да чтоб тебе, немчура, было пусто. И просто протянул ему сухарик анчоусную пастой, смазав густо. Он взял его, по-моему, брезгливо. Сказал, ну-ну, попахивает рыбкой. Но пожевал, глотнул изрядно пиво. И вдруг расплылся дружеской улыбкой. Придется отказаться от сосисок, но я забыл названия эти только. Ты напиши мне полный русский список. Как ты сказал, воблоу и таролька? Был Баден-Баден, тих, рекламы гасли. Мы наше пиво черное допили. Сказал он на прощание, как я счастлив, друг друга наши папы не убили. Израиль. Из тетради паломника. Стихи называются «Иерусалим о грустном». Я жил тобою, Иерусалим. Мой каждый день тобою был расставлен. И вот я здесь. Я предан, я раздавлен кощунственным торгашеством твоим. О, Иерусалим, добрее будь, мой первый опыт встреч с тобой плачевен. Я ненавижу музыку харчевен, выплескивающуюся на крестный путь. О, если б христиане всей земли, от римлянина до Карпаторосса, одной молитвой мощною смогли изгнать торговцев с Виа-де-ла-Росса, мне светлых чувств хватило бы навек,
слагать тебе венки из песнопений, когда б не грубый кулкийский грек, толкающий старушек со ступеней. Как прет он, брюхо выставив вперед, как люд ему молящий неугоден, как будто за спиной не гроб Господен, а лично им взращенный огород. Прости ему, Господь, он утомлен паломников просящими глазами, их голосами, стонами, слезами, и, может, страх Божий умер в нем. Вовсю гуляет осмелевший бес по Иерусалиму до рассвета. Я верую, Сын Божий видит это и горько улыбается с небес. Таиланд. Тайский массаж. Массаж. Я лег без перебранки. Уж очень любопытно мне. Сначала будто обезьянки прошлись игриво по спине. Ах, как приятен опыт новый. Я этой мыслью был согрет, покуда молот трехпудовый не опустился на хребет. Я наглотался слез соленых, когда кусался крокодил, и несознательный слоненок задумчиво по мне ходил. И что там грезилось мне сдуру, во что я влип в отсвете лет, но, подтверждая процедуру, по ребрам мчал мотоциклет. По жизни, может, я зануда, неверно вписанный в астрал, но золотой веселый Будда все это молча одобрял. Я знал, не будет мне подмоги, и Будде, помолясь, притих, когда выдергивали ноги из места пребывания их. Потом и место пребывания, как тесто, вымесили мне. Я из сознания в подсознание нырнул и как бы жил во сне. Там, на границе сна и лени, не ведал я, как ни был крут, в каком конкретно направлении вертели мой болезный труп. Шлепков, шутя, наподдавали, могли бы просто уколоть. Потом меня с креста снимали маслами, умножая плоть. А я ж такой, мне только свистни, фиг с ним, что будет впереди. Забальзамирован при жизни, хоть в мавзолей меня клади. Что делать? Грешен, искушение. Я принял эту дребедень не без надежд на воскресенье, как водится на третий день. Но был потом и сок фруктовый, и светлый, и прохладный зал, и я воскрес. Иначе кто бы для вас все это рассказал? Два стихотворения из разных концов света, из Исландии и из Грузии. Исландские четверостишие. С дождем и ветром мы поладили, мы знали, не замерзнем впредь. Горящее нутро Исландии полмира может обогреть. Как будто бы Господь намеренно, чтоб викинг в суе не винил, между Европой и Америкой кипящий чайник уронил. Вот за вулканами потухшими горячий ручеек бежит, и мох зелеными подушками на мертвой лаве возлежит. Рвут камни смелые растеница, пуская корни глубоко, а в голубой лагуне пенится, не остывая, молоко. И ветер северной Атлантики, пронизывая до костей, дождями крестит в романтике толпу приехавших гостей. О, как мы часто по поспешности от лени глубже заглянуть, судить пытаемся по внешности, бездумно упуская суть. Пусть в сердце здравствует ребячество. Жаль, кто не понял, ни шиша, что за холодной маской прячется добром
кипящая душа. Друзья, в гостях. Здесь, на планете Шотта-Руставели, копейка не важна, не важен цент. Сердца людей в любви создать сумели гостеприимство планетарный центр. Я знаю этим чувством возраст, вечность, и потому, не зная языка, легко прочесть в глазах добросердечность без переводчика, наверняка. Здесь мир от Бога искренен и скромен, и гнев вскипевший, горький в горле ком, грузины лечат ледяным боржоми, не грубым словом и не кулаком. Немного ели и немного пили, кто в Грузии бывал, меня поймет, но только Чача, Федю Таташвили, врачует душу, словно горный мед, и с новым тостом мудрость обещает, как здесь заведено уже давно, и боли сердца в шутку превращает, как воду превращал Христос в вино. Из цикла «Босиком по Индии». Молча с рикши сошел, словно пыльным мешком оглушенный, посреди мотоциклов, коров, обезьян и собак, но улыбки вокруг. Будто гость я на пир приглашенный. Что-то в Индии этой со мною случилось не так. По мечетям мечусь в изразцовых убранствах ислама, в храме с Кришной наглее пытаюсь на «ты» говорить. Аюрведы меня пропитали нещадно маслами, так что всех, кто поблизости, очень прошу не курить. Тут приснилось, я с Парвати лихо по пляжу гуляю, и такая меня захватила шальная волна. Я уж прямо подумал, что Шиве роган оставляю. Нет, во сне застонал. Нежно гладит родная жена. День бурлит нестерпимой до мрака желудочной болью, словно боги индийские скоро к себе приберут. Рис жую, в манго прыскаю огненным перцем и солью. Говорят, помогает, но, видимо, все-таки врут. Только знаю, я выдюжу, к разным напастям был стоек. В мир привычный вернусь обновленным и налегке. И из памяти время сотрет Эверест и помоек, и часы, проведенные в муках, вершком, верхом на горшке. Но поверьте, я с Индией все же навек буду дружен. Сколько праздных дорог на планете я не промахал. Невесомое чудо, сплетение каменных кружев из белесых туманов мне будет вставать Тадж-Махал. Это видео записывается на границе США и Мексики, поэтому два маленьких стихотворения из мексиканского блокнота. Первое – Канкун. По-пиратски буянит Карибское море, призрак черного Роджера тучей летит на волну. Налетит, отлетит, ветром парус рыбацкий пропорит, пеликаньими клювами снова царапнет по дну. По-пиратски буянит Карибское море, где коралловый риф, шелест пальмы, янтарный песок, словно с пьяными братьями в непримиримом раздоре, не пускает к себе, бьет горячим рассолом в висок. По-пиратски буянит Карибское море, хоть пора ему стрёмному угомониться давно. Это все про меня, мне не выжить с волною не споря. Так сложилось по жизни, увы, тишины не дано. И второе маленькое стихотворение называется «Январь в Юкатане». Жара, и нету от нее спасения. Хелада крутит хвост очередей,
На сковородках ярких площадей горят весельем тысячи людей. Так Мерида встречает воскресенье. И пусть жара продолжится подольше, и мексиканочка в ладошки звонко бьет, и пастор в белом жадно пиво пьет, вся Мерида танцует и поет. Веселыми Господь нас любит больше. Италия. Стихи называются «Чинкве Терре». Распрекрасны Сан-Франциско, Лондон, Ницца, но меня до спазм желудочных без меры угораздило в Италию влюбиться, а точнее в 5 городочков Чинкве Терре. Силы взяв у флорентийцев и у римлян, столько сил, что сам себе я удивляюсь. Я карабкаюсь по улочкам старинным и влюбляюсь, и влюбляюсь, и влюбляюсь. Где-то там внизу лазурью плещет море, пошумит по-лигурийски и стихает. Я познал тебя, душа Риа-Маджоре. Эверест, грустя в сторонке, отдыхает. Сумасшедшая сбылась мечта поэта. Я, Фисон, в одной пропорции совпали. Но, увы, за альпинистский подвиг этот так обидно, что медали мне не дали. Вот вам крест. Не для меня судьба пожиже. Без любви, мечты, надежды и без веры я хотел бы жить и умереть в Париже, если б не было на свете Чинкве Терре. И еще одно стихотворение из Италии. Называется оно «Ода Лардо». Смешалось все, что надо и не надо. Я чувствую вселенский свой невроз. Ем бутерброд с тосканским салом Лардо, а в памяти Одесса и Привоз. Там все, конечно, близко к идеалам. Вино и море, солнце и Пурим. Но с Лардо, нежным итальянским салом, еще тягаться рановато им. Давно-давно, еще до нашей эры, по рецептуре, спрятанной в сердцах, поблизости от белых скал Кареры, солили сало в мраморных ларцах. Его везли по приказанию Рима легионерам лучшего полка. Ни с чем считалось Лардо несравнимо, чтобы с мечом не дрогнула рука. Совет, чтобы не быть большой беде, о каждом блюде отзывайтесь лестно, не спорьте с итальянцем о еде. Доказано веками, бесполезно. Тосканцы учат чудеса творить, само собой, с благословения папы. Фокаччо, ломтик Лардо, рюмка граппы, и повторить, и снова повторить. Индонезия. Стихи называются «Откровение». Зачем душа болеть никак не перестанет? Зачем проникла в кровь прогорклая вчера? И почему слова, примерзшие к гортани, не в силах растопить балийская жара? Жизнь, что кипит вокруг, листаю, как учебник. Неведомой судьбе я с потрохами сдан. Спасибо, что волна, как сказочный волшебник, весь мусор из души уносит в океан. Все благо, если жить на пике, на пределе, все благо, поцелуй и дождь, и плеск весла. Покажется, что нет проблем на самом деле, хотя, конечно, их извечно несть числа. Верни себя к себе, Бог в это не вникает. И сердце понапрасну, не неволь, боль, отпустившая, в любовь перетекает. Любовь, что дрогнула, уходит снова в боль. Мне радость жить в мирах божественного сплава. Я верю, Бог един, и это вещий дар. Вчера, как сон Бали, сегодня остров Ява,
исламский до костей, Аллах ему Акбар. А встречу на пути красотку Сарасвати, в ладонь вложу ладони, молвлю намасте, католик, протестант и все другие братья, храни вас всех Господь, до встречи на кресте. Поосуждай меня, не поведу и бровью, я запад и восток в единый сплавил дом, и лишь тогда душа наполнилась любовью, без войн и без границ, без православных догм. Япония. Задолго-задолго до нашего путешествия в Японию я открыл для себя совершенно потрясающего японского поэта Басё, основателя трехстишия, хокку. Хокку – это такая форма стихосложения трехстишия, три строчки. По-японски очень четко промеренные. В первой строке должно быть 5 слогов, во второй – 7, и в третьей снова 5. И путешествие по Японии я решил попробовать себя в этом жанре. И написал целый цикл, который называется «Хокку с острова Хонсю». Ну, все я читать не буду, а некоторые из них я с удовольствием для вас и прочитаю. Вы можете считать. 5-7-5. Флаг Японии, как луна белой ночью, а для них солнце. Ученик Басё тоже посадил банан, но Басё не стал. Кстати, фамилия Басё в переводе с японского означает банан. Богу вне сердца жить совершенно негде. Живи у меня. Тишина в душе, шелеста трав не слышно. Это сад камней. Космос, женщины, даже если проникнуть, страх заблудиться. Дожди твоих слез, сердце плавает в луже, не хочет сохнуть. Ты мне солгала, луне за тучей стыдно, не хочет светить. Храм дзен-буддистов в далекой Катаяме породнил с Богом. Над колбой души колдую, как алхимик, смерть — кристалл любви. Сено под солнцем, соленый запах моря, любимый парфюм. Только три слова не вянут под ветрами. Я тебя люблю. Ну и в заключение несколько стихотворений из России. Куда же без нее? Три яблока. У магазина в тихом уголочке за жизнь на хлеб и масло не нажив, грустя торгует бабушка в тенечке, три яблока на ящик положив. Три яблока и горку земляники, видать, с утра за ней ходила в лес. Я думал, перехожие калики уж вымерли, а нет, попутал бес. Все у нее купил, не торговался, какие-то монеты ей отдал. Хотел пойти домой, но задержался и в магазин за нею прошагал. На выручку, свалившуюся эту, свои карманы в складках теребя, она купила булку и конфету для внучки, может, к чаю для себя. Мрут потихоньку взрослые и дети. О, помоги же, Господи, чуть-чуть. Так хочется в три яблока вот эти вождей российских мордами воткнуть. Март. Баллада о сером цвете. Эпиграф из Михаила Жванецкого. Царствие ему небесное.
А если соединить наше темное прошлое и светлое будущее, то получится серое сегодня. Я в Москву прилетаю с востока ли, юга ли, севера, и еще не успев пограничный контроль пересечь, ощущаю тугую волну ненавистного серого, всех оттенков его, что хотят за собой увлечь. И я снова в плену, и становятся плечи усталыми, мои радуги гаснут во мстительной мгле растворясь. Тает снег, но у них он в ручьи превращается талые, а у нас почему-то в тягучую серую грязь. Серый цвет, как болезнь, давит сердце мое метастазами. Поборю или нет, что там сбудется, пан ли пропал? Вот и серое слово «война» грязно-серыми дышит приказами. Может, кровь стала серой у тех, кто теперь правит бал? Спит страна, от глухого похмелья никак не разбудится. Нет чудес даже тем, кто их долго и трепетно ждет. В целом мире цветение весны лишь в России распутится. А распутится путь, что, увы, никуда не ведет. А это стихотворение называется «Патриотическое». Сегодня это очень модное слово в России. Чтобы приземлить его, я взял эпиграфом слова Михаила Евграфовича Салтыкова-Щедрина. Что-то заговорили о патриотизме. Наверное, опять проворовались. Немерено, сколько дорог уже пройдено, и память о каждой дороге нетленна. Цены б тебе не было, милая родина, когда бы повсюду не грязь по колено. Такая вскипает в душе тягомотина. А может, я Богом для слов этих избран? Цены б тебе не было, милая родина, когда б не старушки в разваленных избах. Иссечен слезами твой лик богородинный, ославлен греховные гимны и песни. Цены б тебе не было, милая родина, но мрут мои деды от нищенских пенсий. И быть не поэтом мне здесь, а юродивым, чтоб цепи и язвы бессонили тело. Цены б тебе не было, милая родина, когда бы мздоинство — обычное дело. Что карма такая едва распогодила, но молнии в тучах опять засверкали. Цены б тебе не было, милая родина, когда бы мозги от тебя не сбегали. Лубок, показуха, церквушечки древние, земля изнасилованная кровоточит. Достали потемкинские деревни, крутые понты олимпийского Сочи. Я верю, отрекся Христос от хозяев их. Их лжи и их жадности не осилив, дворцы лицезрея монахов Гундяевых к отцу заспешил и покинул Россию. И копятся боли, и слепят пророчества, и сердце не в силах от них уберечься. Но в слове «отечество» слышится «отчество». А как же от отчества можно отречься? Так, ну, и давайте закончим чем-нибудь положительным. Стихи называются «Встреча на Кинешемской набережной». Затмение, отключили белый свет, всплыла картинка со времен забытых. Я кос таких не видел 200 лет, тугих пшеничных, ленточкой овитых. Откуда это чудо занесло в наш грубый век, с каких полей и пашен? Ей так нарядно и отрадно шло шугай и тонко вышитый опашень. Она и не шагала, а плыла, качая волны кружев по подолу. Но, встретив взгляд, лицо свое зажгла и очи кротко опустила долу.
шагнул навстречу, дерзость обретя, встал перед ней слегка смешной и куцый. О, это было не дитя столичных сексуальных революций. Ой, девушка, скажите, как пройти? И я слов не находил, мол, иностранец, и сбился в этом городе с пути, а сам смотрел, как вспыхивал румянец. О чем мы говорили и о ком, лишь помню, как глаза ее лучились. Хей, мужики, все в кинешму, бегом! Там девушки краснеть не разучились.